Дорогие друзья, приветствую вас на моем канале, с вами Тарас Березовец. И как я разбирал накануне в своем видео, премьер-министр Венгрии Виктор Орбан в сопровождении своего неизменного оруженосца, министра иностранных дел Петра Сьярта, таки прибыл в Москву где ему оказали всевозможные почести гостей такого уровня, представителя страны, не только Европейского Союза, но и НАТО в Москве не было более двух лет. Неудивительно, что Путин, который при каждой возможности пинает ногами западные страны и утверждает о том, что, дескать, Россия выше вас, она культурнее, богаче, духовно и вообще лучше. Тем не менее, э, демонстрирует э, колено преклонения перед странами Запада. И при каждой удобной ситуации, ровно тоже делают представители так называемой российской элиты. Что недавно продемонстрировал, кстати, визит в Москву американского рэпера Е, более известного под именем Канье Уэст его принимали на уровне мировой. Селебритис, как всегда, бегали за ним. То же самое, кстати, было и с Такером Карлсоном, одним словом. Проклиная Запад и отказываясь от его достижений в России, на самом деле живут чувствами и комплексами второстепенности и второсортности. Что, кстати, сегодня продемонстрировала еще одна новость. Российские власти дали указание переснять десятки советских фильмов чтобы внимание их воспитывали в качестве патриотов, очевидно, пришли к осознанию того, что российские дети, российские подростки не хотят смотреть российский советский кинематограф, а хотят снимать, смотреть по-прежнему голливудское кино. Кстати, в российских кинотеатрах активно демонстрируются пиратские фильмы, уже просто здесь без озрения совести, пиратские ворованные фильмы на которые охотно идут и российские зрители. И вот для того, чтобы теперь его сманить, российская власть, как пишет коммерсант, дала указание переснять около 30 советских хитов, в числе которых фильм Иван Грозный Эйзенштейна, снятый, внимание, в 30-х годах, практически 100 лет назад. Фильм Михаила Колотозова «Летят журавли», которые снимали 60 лет тому назад. Ленты «Война и мир» из той же серии «Судьба человека» Бондарчука, черно-белый фильм. Картина «Как закалялась сталь» Николая Мащенко, «Севастопольские рассказы Льва Толстого», «Матрёнин двор» на «Яблочный спас», Носова, вот а также игровые фильмы по произведениям михаила булгакова ну это значит напомню собачье сердце да и тому подобное на этом фоне визит орбана которого принимали правительственном терминале внуково 2 именно туда прилетел его самолет после прилета э, орбан разместил в социальной сети x это бывший твиттер запись миротворческая миссия продолжается вторая остановка москва его немедленно перевезли в кремль не знаю уже как там везли ну, понятно, что с мигалками, наверное, там был огромный кортеж, судя по всему, об этом нет информации в прессе, но еще одним знаком уважения к нему явилось то, что Путин вел переговоры с Орбаном за маленьким столом. Сообщается о том, что такой знак внимания демонстрируется это протокольная хитрость Кремля, используется для переговоров с представителями дружественных стран. Для сравнения с президентом Макроном был использован 8-метровый длинный стол, чтобы максимально отдалить Путина от президента Франции. С российской стороны в переговорах, кроме Путина, участвовал Сергей Лавров и помощники Путина Юрий Ушаков и Владимир Мединский. С венгерской стороны был Петр Сьярта, министр национальных дел, главный советник Орбана по нас безопасности Марсел Бира. Переговоры продолжались около трех часов, также они проходили в режиме тет а -тет. То есть Путин разговаривал с Орбаном один на один. Если помните, когда я подробно разбирал, я говорил, что нужно обращать внимание на вот эти детали. Детали, которые формируют общую картину. Детали крайне важны. Я как раз акцентировал, что в каком составе вы проходите. Если в расширенном составе, это один формат, если в узком, один на один. Второй формат, если будет подход и совместное заявление. Я сказал, что часто бывает так, что стороны, демонстрируя отдаленность, не выходят совместно к прессе, выходят по отдельности или вообще не выходят. В данном случае они вышли вместе, и это должно было демонстрировать единение позиций Москвы и Будапешта. Напомню, с 1 июля Венгрия председательствует в ЕС, и что делает экстремист Орбан, который, в принципе, по всем писанным и неписанным законам обязан формировать свою политику и согласовывать ее с другими странами ЕС. Тем более он председатель в Европейском Союзе. Европейский Союз это не только права, но и обязанности. И сделано это в том числе для того, чтобы координировать свою политику. Не только в экономической сфере, но и в сфере дипломатической внешней. И поэтому, например, невозможно себе представить, что, например, премьер-министр Финляндии Сделает комментарий комплиментарный в отношении Северной Кореи. А, например, там, э, премьер-министр Испании не может сделать какой-либо э, комплимент в адрес Ирана. Ну, сказать, например, что там, мы поддерживаем Иран, там, его в войне с Израилем. Ну, то есть, это, это абсолютно исключено. Это не то, что не укладывается в голове, это невозможно юридически. Все эти страны, они обязались подписывая все общие документы, согласовывать всю свою политику внутри Европейского Союза друг с, друг с другом. И что мы видим? Страна, на которую накладываются двойные обязательства, поскольку она не просто член ЕС и НАТО, НАТО в том числе, она еще и председатель ЕС, то есть это накладывает на Орбана еще большие обязательства. Он приезжает в Москву, встречается с Путиным, как лидер страны ЕС и Европейского Союза, и это все не согласовано с лидерами Европейского Союза. Естественно, публично они не могли промолчать, поэтому мы видим и заявление и Жозепа Барреля, уходящего главы европейской дипломатии, напомню, его заменит Эстон Какая Калас в ближайшее время. Он заявил о том, что Орбан в Москве не представлял интересы Европейского Союза, его визит относится исключительно к двусторонним отношениям Венгрии и России. Это на дипломатическом языке говорит, что Барреля отхлестал, то есть он заявил практически, что это частная лавочка, это частная инициатива, и мы от нее полностью открещиваемся, никакого отношения к ней не имеет. Но в то же время эта ремарка, это по сути публичная пощечина Орбану. Он о том, что он не просто не представляет Европейский Союз, он взбесил Европейский Союз, поскольку сделал заявление о том, что это двусторонние отношения, это фактически выставить Орбана и Венгрию за дверь. Ну, про, ну не, не в прямом смысле, а фигурально. Глава Евросовета Шарм Мишель заявил, что Венгрия как страна, вот то, о чем я говорил, председатель ЕС, не имеет мандата на взаимодействие с Россией от имени Евросоюза. Россия агрессор, Украина жертва, четко определил Европейский совет. Урсула фон дер Ляен, которая остается на второй срок, как представитель Еврокомиссии, заявил о том, что никакие уступки Путина не остановят. Украине нужен справедливый и прочный мир а представитель Еврокомиссии ее подчиненный Эрик Мамер вообще заявил что визит Орбана подрывает единство европейского союза вот оно как ну и э, уже так уже забивая гвоздь как говорится в гроб Орбана Йен Столтенберг генеральный секретарь НАТО уходящий которого заменит Марк Рюте, заявил о том что Орбан представляет свою страну а не НАТО он заявил о том что Орбан проинформировал нас о своей поездке но, тем не менее, я ожидаю, что когда Орбан будет до следующей недели в Вашингтоне на саммите НАТО с 9 по 11 июля, будет возможность поговорить о том, что он обсудил в Москве. То есть, это вдумайтесь, он даже не обсудил ни повестку своей, своего предстоящего визита, ни то, что он собирается там обсуждать, и наконец, до чего он с ним договорился. Ну и Туск, представитель Восточного блока в ЕС, страны крупнейшей представляющий Центральной и Восточную Европу заявил о том, что Орбан, по сути, инструмент. Вопрос: в, чем? в том, в чьих руках находится этот инструмент. Ну, как говорится, здесь уже напихали Орбану, грубо говоря, есть такое выражение, по самые помидоры. Все это говорит о том, что. Орбан действовал исключительно, руководствуясь собственной повесткой, которую я подробно разбирал в своем предыдущем блоге, объясняя, чем вызвано это, вызвано его шатким и международным и внутренним положением после последних выборов в Европарламент, то, что его подпирает партия его бывшего однопартийца Петра Мадера. И о том, что он находится на, скажем так, роли парии в отношениях и с Соединенными Штатами, и с Брюсселем. То есть он находится в очень сложной ситуации. И в этой ситуации он пытается торговать статусом посредника. Напомню, посредник это та, та страна, которая имеет мандат от обеих стран, участвующих в войне. В данном случае это Украина и от России. Такого мандата, естественно, Никто Орбану не выписывал. Теперь понятно смысл его визита к Зеленскому, то есть он ехал с неким предложением, а это предложение заключается в одностороннем прекращении огня. И Орбан именно об этом спрашивал Путина. Он заявил, что нужно найти кратчайший способ прекратить войну в Украине. Ну и Путин посетовал, что, дескать, торговля падает между Россией и Венгрией. Нам бы хотелось наоборот. Он также говорил о том, что необходимо пересмотреть подходы, существующие в том числе в отношениях между Москвой и Будапештом, а также другими странами Запада. Ну и ритуальная фраза, естественно, о том, что Запад нас обманывает в очередной раз, мы никому не верим и тому подобное. Но в очередной раз Путин снова сказал, что к переговорам я в принципе, в принципе готов. Из Киева Орбану ответили, что переговоры об Украине без самой Украины совершенно лишены любого смысла. И все дальнейшие переговоры должны строиться на основании формулы мира, которая была предложена президентом Владимиром Зеленским. Все это говорит нам о том, что Орбан представляет здесь не столько Европейский Союз, сколько лично себя, а также тех лидеров. Запада, включая бывшего президента Дональда Трампа, а также теперь уже очевидно побеждающую на выборах, пока еще не победившую, второй тур будет в ближайшее воскресенье 7 июля, партию национальное согласие Марин Ле Пен, которая сегодня, кстати, дала обширное интервью CNN. Я Ознакомился очень большой материал. Одним словом, она там успела раскритиковать. И Макрона сказала, что в любом случае будут пересмотрены объемы помощи Украины, будет запрещено бить французским оружием по территории России. Он сказал, что мы не хотим быть стороной конфликта. То есть прощай, скальпы, прощай, Цезарь, французские САУ. Также она заявила о том, что мы запретим отправлять французские войска в Украину. Они еще не отправлены, но Марин Ле Пен уже пообещала, что если президент будет за отправку, а премьер-министр будет против, никто никуда никакие войска отправлять не будет, поскольку последнее слово будет за премьер-министром. С нынешним премьером Габриэлем Матаром, конечно, таких проблем у Макрона нет. А вот что будет, если победит? представитель партии Ле Пен уже в принципе понятно кстати, между интервалом между первым и вторым туром очень многие известные французы, в первую очередь, скажем так, французы во втором и третьем поколении, как звезда французской сборной номер один Бапе, они уже призвали мобилизоваться всех избирателей, прийти обязательно на выборы и не дать совершиться право радикальному реваншу партии на согласие. Кстати, БП, икона французского мирового футбола, перешедший недавно из ПСЖ в Реал, и который ведет свою сборную к финалу Евро 2024, после того, когда туда уже вылетела. Германия после матча с Испанией, очевидно, что в финал могут с наибольшей вероятностью пройти сборная, это я уже так отвлекаюсь, уже извините, как футбольные болельщики, скорее всего, выйдут сборная Англии и Франции, ну, мне так кажется, по крайней мере, хотелось бы, наверное, такого финала. Как оно будет, посмотрим. Так вот, Марин Ле Пен удержалась рядом Бапе, сказала, что ему лучше вообще не лезть и не комментировать политику. Как, как это так? То есть, как это? Она еще не пришла к власти, она уже затыкает рот французам своим согражданам тем, в первую очередь, кто не согласны с ее личным выбором и ее личной политической позицией. Вот оно как. Одним словом, вот именно на таких вот лидеров здесь еще можно добавить и альтернативу для Германии партию, также имеющую сегодня самые высокие рейтинги а также победителей парламентских выборов в Великобритании, там разгромили консерваторов, самый худший результат показала партия консерваторов с момента создания в 1834 году, это худший результат за 190 лет, их разгромили лейбористы, никто пока не знает, как изменится их политика, в том числе внешняя, но есть такие определенные пессимистичные ожидания, осторожные в отношении того, что будет пересмотр относительно помощи, возможно, и Украине. Дай Бог, эти опасения не оправдаются. Но вот все эти голоса критически пытаются объединить сейчас и на них сыграть Орбан. То есть он поехал не просто так, он поехал на опережение. И вот этот интервал между первым и вторым туром французских выборов четко нам сигнализирует, что здесь еще надо искать уши э, Марин Ле Пен в этой истории. Я уже как-то рассказывал, что лично с ней знаком, все время пересекся в здании Европарламенте, и у меня был неприятный инцидент с ее бодигарнами, которые пытались значит, меня оттеснить, чтобы я ее не снимал и к ней не подходил. Это все было, кстати, когда были парламентские слушания по проблемам оккупированного Крыма. Я был одним из докладчиков в Европарламенте, приезжал туда. Это было практически ну, 9 лет тому назад. Вот такие у нас, друзья новости, все так это связано, очень сложно между собой переплетено, и вот этот визит Орбана, это еще раз повторю, очень опасный сигнал политического экстремиста, именно так я Орбана называю, который не был согласован с представителем Европейского Союза и НАТО, и это все говорит нам о том, что идет попытка реализации самого худшего сценария для Украины, и этому сценарию необходимо обязательно помешать. Поэтому будем внимательно следить за различным развитием событий. Это, это еще везде долго будет нам отхаркиваться. И всех подробностей мы пока не знаем, но уверенно они в ближайшее время просочатся и в западную прессу, и начнутся сливы, в том числе и из Кремля.